сегодня день рождения царевны Варвары. Все должно быть идеально. Прибыл царский почтарь! Ура, ура, ура! Письмишко вам, высочество, от некого принца... Эдуарда! Папа, у нас все серьезно. Мы любим друг друга. Ну все, мое терпение лопнуло. Огонь! Что? Где? Ты кто? Я царевна Варвара. Дочь царя Елисея? Похитили Варвару. Кто? Известно кто. Бука! Ой, Бука! Бука? Бука? Буку знаешь? Ща узнаешь. Почем там нынче царевны? Мы за нее выкуп возьмем. Эй, осторожнее! Я, между прочим, царевна. И не позволю... У нас в лесу кто сильнее, тот и царевна. Глупый зайчик. Вот мы идем продавать человечиху, все идет как по маслу. И вдруг раз, он охраняет тебя. Ты что, втюрился? Да она тебе не пара. Что в ней хорошего? Ни рогов, ни шкуры. Бука настоящий рыцарь. У него благородное сердце. Угу. Огородное. Знаю, любовь идет, моя любовь. Найдите и порвите его. Белая стая, небо взлетает. Сегодня нам посчастливилось стать честью самой настоящей сказки. Я тебя никогда не забуду. Ты самое доброе и славное чудище на свете. Мы камни не шевелись. Я и не собиралась. Шевелись! Шевелись! Шевелись!